Ну, у нас амбулатория семейной медицины, групповой практики по-новому. Вот, согласно новых реформ сельской медицины. 3 доктора у нас. Работаем мы уже, я уже тут работаю 32 года. Ого. Вот. В этом здании, которое больница существует по всем данным из 1914 года. Жил до этого тут пан, так сказать, ну, честный человек, работяга. Вот. И на этом месте организовали земскую амбулаторию, больницу. Ну, что я могу сказать? За это время, когда я уже тут работаю, ни разу не проводился капитальный ремонт. То, что мне раньше рассказывали до этого, больше 50 год капитальный ремонт не проводился. Ежегодный той косметический ремонт, который мы с сотрудниками проводим, и на это все. Но ожидаем в этом году по программе социальное развитие села и по программе реформ сельской медицины, что нам построить новую амбулаторию. Так как ремонту капитального оно не подлежит и намного дороже это будет стоить, чем комфортабельная маленькая амбулатория. Вот. Но ожидаем, если дойдет до нас эти финансы, которые нам обещали. У нас был стационар, это все попало под сокращение. Лаборатория, физкабинет. Ну, физкабинет есть, хоть старая аппаратура, но есть физкабинет. Из лаборатории то, что мы можем делать, анализ крови на сахар. Вот, то, что мы можем делать. Ну и дневной стационар работает, стационар на дому работает. Людям оказываем помощь, кто неходячим дома мы лечим. Кто может до нас дойти, или транспортом, или чем-то другим пешком, они ходят сюда и получают назначение врача. Скільки людей під вашою опікою? По статистике нам дают 4888, но их больше 5000. Их больше 5000, да. Еще если добавить, что 300-400 дачников, там 5500 точно есть. Ну, хоть дачников, не знаю, они живут тут, и мы помощь оказываем, если обращаются, мы оказываем помощь. Вот такое. Детей до года у нас на данный момент 36 детей до года, всего детей 777 до 14 лет, и остальное взрослое население. Что я могу сказать? У нас еще тормозится реформа, почему? Что еще не готовы документы для заключения деклараций, договоров, еще не приняты районные центры первой медицинской помощи еще не регистрированы. Вот. Для этого надо, чтобы прошло решение районной рады уже было, чтобы время должно пройти 2 месяца после этого регистрации, а потом мы начинаем, ждем компьютер, компьютер у нас уже есть с помощью Agricor Holding, который нам подарил 2 года в прошлом году. Вот. Но для этого надо, чтобы были, для медицинской реформы должны быть компьютеры персональные у каждого доктора, чтобы можно было работать. Я думаю, что все идет к лучшему, но для всякой реформы нужны колоссальные деньги. Но у нас почему-то все реформы делаются без финансов. Понимаете, для того, чтобы реформа осуществлялась, чтобы она работала, нужны, конечно, большие деньги. А так вот то, что мы из государственного бюджета что получаем на зарплату и оплата электроэнергии, отопления и все. А так живем благодаря спонсоров местных, мелкий бизнес и Agricor Holding. Когда мы обращаемся по мелочам, потому что, конечно, оно сейчас стоит все много. Бумаги, канцтовары. Вот И не по мелочам. аппараты для измерения давления нам подарила года 2 назад аптека. Просто
больше 10 штук. Вот. А в основном мы пользуемся, обращаемся к руководству наших аграриев. Согласно вот, пункта тут есть, Да. чем аграрии нас поддерживают. Ну, я благодарен им, что они, у нас транспорт уже около 10 лет, и почти каждый месяц уже, учитывая наши дороги, ломается, мы обращаемся, и это в первую очередь. У вас є службова постоянно. машина, так? Да, у нас есть носилочная машина, скорая помощь, и есть легковой транспорт. Вот, то, что легковой часто ломается, и постоянно мы звоним почти каждый квартал. И помогает еще, тоже машина должна на чем-то ехать. Ну, конечно. Вот. Это тоже благодаря Грикор Холдинг. Ежемесячно они нам выделяют бензину 160. Ну, когда как они по потребности. Зимою больше, летом меньше. Ну, за что им большое спасибо.